Самара. Это Самара. Вот на это тратится миллиарды рублей в год. На утилизацию вот этого снега. Или это называется якобы утилизация. Посмотрите, центральная улица города. Улица Юрия Алексеевича Гагарина. В преддверии 60-летнего юбилея его полета в космос. Вот. Без грима. Самара как есть. Все в грязи. Разбалтываться, вылезти. Сука, это везде забава. Так она бы там не задохнулась. Да не, Они не знают, что это надо, извините, мониторить. Они не могут понять, почему у меня в аудитории. Я имею в виду не в аудитории, в концертном зале. Зрители, причем в большинстве городов России. Они ничего не понимают, почему. вот это высокий удар. А у Гербана Капец. Нет, давай иди сюда. Да. Она без сил вообще. Аккуратно. Разбей ее, разбей лучше как-нибудь. Схвати ее за голову. Ой-ой-ой-ой. Бедная. Нет, ты ее сейчас порвешь как-нибудь. Ой, бедная. Не, по ней не попал, брат. Ну я понимаю, больно. Не, глаза. Глаза. Бедная. Все нормально, все нормально. Она же не видит, куда бежать. Все. Дальше. Стой. Я же тебя не убиваю, что ты что? Не бойся. Если глаза у нее открыты, нос дышит. Самого глаза закрыли. Да, все, она глаза тоже открыла. Все. Давай, беги.
Друзья, это песня. У нас почистили снег. Смотрим. Смотрим, как у нас в России чистят снег. Вот они сидят на крыше. И вот новая машина. Потрясающе.